Так, розвивається тут? Сіл'єнт тобі. Які? Що не так було? Синій. Синій? Хорошо. А ти хочеш повітряний пластилін ми тобі привеземо? Да. Ти знаєш, який це? Да. Да? Синій повітряний? Да, То, звісно, привеземо. Це чого не ти не плачеш? То треба було сказати просто. Ми привеземо, подождеш нас? Да. Здравствуйте. Ми сім'я Стрільцових. Нас шість чоловік. Я, чоловік та четверо діток, дітки три дівчинки та маленький хлопчик Микита. Ми приїхали з міста Солідар. У мене в Солидарі було круто, було багато друзів. У меня была моя самая любимая игрушка, это Мишка. Мы его не, ну, не забрали, потому что не было места нигде. Мы всего лишь забрали один чемодан с вещами. Больше мы ничего не успели забрать, потому что у нас тогда не было машины. Если была бы машина, то мы по возможности все забрали. Э, так как начались уже в мае обстрелы, проживаем. Мы тут а, уже второй год, 27 мая будет. Э, живем. Ми чуть, -чуть обживаємося, ви можете посмотрети, як ми вже обжились. Тут сплю я чоловік та молодший син. Це ми вже нам що волонтери, що ми самі. Тут у нас вещи. Е, От, От, Так, На полгода нам зробили безкоштовно до мая місяця, а в маю вже будуть на полгода. А ви кажете, що ви вже тут два роки живете? Так, ми продільному кожного полгода договір. Так, це... молодший сын Микита, это Настя. Посмотрись. Она стеснительна у нас. Это Надя, моя средняя донька. Тут спят девчата. Так, вот. Все тут було, вот эти мебли тут были, и эти кровати, это уже мы сами. Компьютерный стол, вешалки, это уже мы сами. Давай, расскажи, что ты хочешь, про что ты мечтаешь? Машину. Машину? О, класс. А каким цветом? Машиной. А покрутый всякий гарный костюм. Выезжали мы 20 мая под обстрелами. Была у нас квартира. В квартире все было. Муж работал. Сейчас в данной ситуации не работаю. Работала два месяца, дети поболели, пришлось уволиться. Дети сейчас занимаются онлайн. Я не могу пойти работать. У муж, э, у него вторая степень гипертонии, сердце. Живем тут, ну как? Ну, можно сказать хорошо. Конечно, не так, как дома, но спасибо и за это. Крыша не течет. Спать есть, где вода горячая, помыться есть, где, как говорится, приготовить тоже есть. Дом разбомбили, остались мы ни с чем. Первое время очень боялся сын самолетов. Сейчас он чуть-чуть начинает отходить со временем. Начинает чуть-чуть разговаривать. Ну, тут всем цветок. А ледвички летали. Да, Дуже... очень. Ну, это я начала, а это уже надо Я такую <свят> склонную не <свят> Стараемся ради детей. Для себя, может, комнатушку какую-нибудь сделали, да и все. Ну, строят общежитие, чи будут комнаты давать, чи что. Ну, честно сказать, я уже тут очень привыкла, и никуда не хочется. Девчатам, ну у нас что, только обувь у нас очень быстро стирается. У старшей дочки 37-38, у Нади 37, а у Насти 33-34. Если есть возможность, то машинка стиральная. Другого пока ну, уже все есть. А рабочий? Он рабочий, но просто там... Пароль поставили и забыли. Ага. расскажи, ты общаешься онлайн или... Чи... Онлайн. У нас есть ноутбук но он в ремонте. И мы навчаемся втроем на одном днем. Если у кого-то есть там, ноутбук, то можете с нами поделиться. Тут у меня есть самая лучшая подруга. Я зовут Даша. Мы всегда с ней гуляем, веселимся. Мечта, чтобы закончилась война, мы поехали в Солидар. Мне очень туда хочется. А что, вы тут уже обжились трошки? Да. Напоминается тебе уже чуть-чуть дом, чи нет? Не, ну, вспоминается, конечно, хотелось бы больше, чем Ой, нас. Я Это, тоже Это тоже прикольно. Тут ты поменьше побачил же, скажи, мама моя, привезли, взяли ж, налили ей водички, пошла в магазин говорю, дайте мне какого-то корма, <свят> говорим для черепашки. Она ж дает. Начала есть. Трава Треба аквариум. Точно треба аквариум. Ой, а як вона? Я навіть не знаю, а як вона живут. Нет, я не знаю. от просто вона в водичці рибка, так? Да. Он Ти її назвав? Ти її назвав якось? Як звати? Паша? Паша. <laughs> Було бы хорошо, конечно, если по Паше був аквариум, потому что він живе у нас в Железній тарелке. У нас очень тут много котов, и подкидывает, и у нас тут есть девочка, она их всех принимает. А у меня вот кошка не успела, забеременела. Их бы постерилизовать, конечно, было бы вообще прекрасно. Ну потому что, ну, с котятами не выкинешь, жалко. Да, да, да. А они у нас такие, это наши. Мурочка. Вот родите будем что-то думать. Мы возле пожарной живем, и постоянно тревога, ну... В Последнее да, время да. очень часто, стало. Да. очень, очень. Бывало там раз-два а, в день, а это бывает а, и по ночам. Мы, и сейчас у, ночами фанчик. уже летают. Надеемся на победу, ждем, ждем этого дня, когда она уже только будет. Хотим очень сильно домой.